Ну, доброе утро всем. Все, мы поехали дальше. Время 7 утра. Погода сегодня, конечно, шикарная. Выспался сегодня ночью. Блин, я не знаю, уже, наверное, 2 недели, 3 недели так не высыпался. На улице 20 градусов. Не жарко, не холодно. Так классно я спал. Вообще даже не переворачивался ни разу, наверное. Так, ну а что? Сейчас у нас время уже 7 часов. Поехали выгружаться. Ну и все, мчимся обратно. Надо будет сегодня на заправку. Солярка на макс. Совсем мало что-то стало. Не знаю, хватит вообще до заправки, не хватит. Ну и потом надо колесо где-то найти. А лучше 2 колеса на руль. Потому что видели, там какая трещина появилась. Ладно, поехали, пока сначала надо выгрузиться, а там уже дальше разберемся по ходу. Так, сегодня у нас выгрузка вилочным погрузчиком, который, кстати, я привозил. Думал, все это будет быстро, но должно было быть быстро. Но погрузчик-то новый, но и водитель на нем неопытный, короче. Один подгон там уже уронил, а тут сейчас выгружаем так. Мешалочкой еще вытягиваем задние. Ой, опять жарко сегодня становится. Ладно, в общем, выгружаемся. Тут сегодня я не один веду видеосъемку. Какой-то фоторепортаж идет. Не знаю, где он будет выходить, конечно. Но что-то тут происходит. Ну вот и все. Опять мы все выгрузили. Поехали. На улице опять уже 25 градусов стало. Время 10 часов утра. Тут он что-то в брусчатку. То ли ее сняли, то ли старая. Это непонятно. И не ложит нифига. Сколько езжу. Так, время 10 часов. Все, помчались. По делишкам. Надо до заправки, самое главное, доехать. Ну и с колесиком порешать. Ну все, мы опять покидаем границу и заезжаем в Россию. Россиюшку. Тут у нас пробка какая-то опять, скопление народа. Блин, эти таксисты тут еще наставят машин. Что хер повернуть теперь? Нет? Повернем. Повернули. И хорошо. Так, что, едем по делишкам по своим. На заправку. Еще на монтажку. Так-то я вот хотел, блин, купить 2 колеса новых. А куда мне старые девать? На границу, через границу-то меня пропустят с этими колесами. Не отберут там их. Потом на выезде. Декларацию каждый раз заполняешься. Тоже что-то не шибко охота. Ладно, сейчас будем думать, что с этим делать, в общем-то. Ладно, все, поехали. Поехали сначала на заправку, а потом на шиномонтажку. Заехал он в Чалтер. Тут нифига поливает, капец вообще. Вообще жестко. Ну ладно, хоть свежо будет, 23 градуса стало, хорошо. А то поднималось уже до 33 сегодня опять.
ураган потом с деревьев. Листья летят. Там дальше вроде уже светлее становится. Я же на шиномонтажку собирался сегодня. Под дождем, да, не очень приятно это будет делать. Еще хотел шаурму купить в шалтере. Ладно, сейчас посмотрим, может прекратится, потише станет. Ну вот, полдела сделано, до заправки добрался. Грузовики. Я не вижу грузовиков. Что, опять солярки нету, что ли? Нет, стоят в очереди. Так. Газелька тоже, наверное, солярочкой заправляется. Ну ладно. Хорошо. Хорошо, что так хотя бы. Солярка есть. Ладно. Сейчас заправляемся, а дальше уже надо искать колеса. На заправке сижу, заправляю сегодня Тоннека. Ну, сейчас вообще тачка полетит. Нету простой соляры. Приходится, блин, дорогую Тоннеку заправлять. По 53,30. Ой, беда бедовая. Что тут на юге? Почему так плохо с этим, с татарской этой соляркой? Ну ладно, что теперь? Хотя бы такая есть, то хорошо. Сейчас что, мы разворачиваемся, у нас там Москва, сзади Ростов. Разворачиваемся и мчимся до Батайска. Там хочу на Орле там посмотреть колеса, резину. И это. Ну, либо эту заварить, отремонтировать, что-нибудь скажут, можно, нельзя сделать. Ну, либо там покупать. Если будет такой размер, конечно. Ну ладно, время покажет. Поехали, посмотрим. Что-то я тут про контент совсем забыл. Все, на шиномонтажке колеса на Орле. Колесо сняли, ремонтируют, уже перебирают. Купил 2 новых колеса по 29 тысяч каждая. Такие вот китайские. Как же называется? Line Road какой-то тут. Evergreen называется название. Короче, подписчика я тут встретил. Он тут местный. Поводил по рынкам, показал, рассказал про колеса, про все. Объяснил все. Сказал, вот эти хорошие бери. Вот он, кстати, и сам. Саня, подписчик. Он на дафе гоняет, даф у него стоит. Сейчас пойдем кофе попьем, пока нам колеса делают. Ну и будем разбегаться. Саня, передавай привет всем. Всем подписчикам привет, салам с Кавказа. Ну все, колеса новые установлены, помчались. Диски, говорит, только кривоватые маленечко. Но ничего, говорит, походит. Все, с подписчиком Саней пообщались. Все классно, короче. Он сам с Минвод. Приезжай, говорит, все поможем, все расскажем, все покажем. В общем, сейчас надо в Минвод ехать. Но это уже потом. Сейчас что, поехали на загрузку. Батайск, это недалеко. Думал тут воды набрать, так, технической, там, умыться, умываться, мыться, там, самому душ, да, поливаться. Но у них продается по 2 рубля. Только я не понял, за литр, не за литр, за 5 ли. Короче, не стал воды набирать. Не знаю, завтра надо где-нибудь на заправку заехать, набрать.
что вода закончилась, умывательная. Ну, есть пятерка одна еще осталась, но это резервная была. Теперь ее придется пользоваться завтра. Ладно, поехали на загрузочку, а там уже поглядим. Так, что, кстати, доброе утро всем. Мы опять уже на заводе. Сейчас заехал, развернулся, чтобы подъехать на ту первую площадку. И будем грузиться. Опять 18 поддонов. Опять это дорожная плитка. Жарко сегодня уже. Время 8:30, а уже 27 градусов. Обещают 33 тут по-тайски. Вчера был дождь, сегодня вот так, блин, душно. Ну ладно, переживем. Сейчас надо быстренько загрузиться и помчаться. Ну все, мы загружены с вами, помчались. Время 9:30. Так, что там? Кстати, писали мне, что так. Кабина гремит, там подвеска. Вот этот тук-тук-тук, стуки. Это что-то в холодильнике. Слышите? Я не знаю, я компрессор разбирал, открывал, компрессор щупал, компрессор стоит, жестко. Ну, то есть на резиночках все нормально. Что там внутри в нем такое стучит. И вот на такой неровной дороге все это тук-тук-тук-тук-тук-тук постоянно. Я не знаю, что с ним сделать, но я уже привык к этому и даже не обращаю внимания. Так, на улице опять у нас 28 градусов. Жарковато, но ничего страшного. В общем, поехали. Сегодня надо бы еще вернуться, успеть, чтобы завтра загрузиться. Завтра, кстати, будем грузиться не на Харциск. Смотрим там, что у нас как получится. Так, сегодня я тут решил что-то немножечко по другой дороге проехать. Там на объездной, на этой, которая на Таганрог идет, на Азов, там что-то пробки какие-то посмотрел. Поехали по Ростову маленечко. Маленечко Ростов посмотрим. Кстати, Дон река. А я раньше-то там ездил, там по мосту по следующему. Там что, ремонтный док, что ли, стоит? Кораблики ремонтируют. Так, что, ладно, я буду навигатор включать, надо смотреть, куда мне ехать дальше. Так, ну что, мы с вами продолжаем мчаться. Так, хочу небольшие первые впечатления о резине рассказать. Блин, мне понравилось. Очень хорошая резина, мягкая. Машина рулится нормально так. Короче, вообще классно. Мне нравится. Хоть она и тайваньская там какая-то, но шикарная. По-другому машина вообще начала рулиться. Хорошо так. Я не знаю, может потому что у меня те были прицепные колеса, а эти именно рулевые. Хер знает, короче, мне нравится. Так, ну мы что с вами дальше едем. Осталась соточка нам до места, то есть до границы. Тут 40-ничек, ну и там 60 по территории ДНР. И опять на границе. Сегодня спросил уже у всех, и у таможенников, и у пограничников, по автобусной можно? Да, давай, езжай. Не знаю, сейчас доеду, выгонят, не выгонят. Как в прошлый раз. Ну, и те, и другие сказали, езжай. Сейчас посмотрим, доедем. Блин, пока тут ходил, оформлялся, спрашивал, не было никого. Пока тут дошел до машины, до своей, легковушек набилось. Ну, в общем, ладно, что, стоим, ждем. Ну
что, мы сегодня вообще удачно проскочили границу. Время 2 часа. В 12 я приехал, в 2 выехал. Шикарненько. Повезло, повезло. По автобусной, кстати, полосе я же поехал. Потом ко мне еще один пришел пограничник. А ты что, говорит, тут делаешь? Я говорю, блин, мне сказали, здесь можно проехать. Кто тебе сказал? Я говорю, ну сначала мне сказали пограничники, ой, таможенники. Потом я спросил у пограничников. Все сказали, да, езжай можно. Сейчас я, говорит, схожу, узнаю. И пропал куда-то. Ну, в итоге я проехал, он так и не вернулся. А тут что-то опять обратно на выезд. Какой-то не очень момент. Ну ладно, нам надо сначала выгрузиться, а потом уже выезжать. Там уже дальше будем смотреть, как это пойдет у нас. Сейчас все, мчимся на выгрузку. Быстренько выгружаемся и обратно. Ну что, мы снова в Харциске. Не знаю уже, правда, что тут снимать. Уже миллион раз тут проезжал. Все вам это снимал, показывал. Что у нас? Время 3 часа дня. Люди ходят, он по дорогам прямо ходят, бродят. Но мы подъезжаем. А вон, кстати, этот новый район-то, наверное, с 9-этажками. Ну да, они такие, они уже новые. Что я раньше не обращал внимания. Тут он целый ряд цветов. Цветами торгуют. Сегодня мы тут на площади, на самой наверху выгружаемся. Начали уже маленечко выгружать. Кстати, колеса вон куда я приделал. Ну блин, этот коник один мешается. Так-то бы почти чтобы классно было. Но не знаю, завтра вроде как утеплитель надо вести. Что-то надо с ними решать. Не знаю пока что и как. Ну что-нибудь придумаем, ладно. Это полбеды. Так, ладно, выгружаемся. Сегодня у нас другой водитель погрузчика. Все быстрее происходит. Ну все, мы с вами помчались. Что-то сегодня вообще надолго это все растянулось у меня. Он сначала выгружал, потом его куда-то позвали, он уехал, потом у него солярка закончилась, давай у меня солярку сливать. Солярки у них тут нет. Короче, 10 литров слили ему, заправился, давай дальше выгружать. Время без 10:06. Долго-долго. Ладно. Блин, а что, я в кафешку опять не успеваю сегодня? Может, опять баночку дадут с супом? Сейчас доедем, посмотрим, что к чему, что куда. И надо нам завтра опять грузиться, но уже на не на Харциск, а на Снежное поедем. Повезем, по-моему, какой-то утеплитель. А, это не точно. Ладно, помчались в Россию. Снова я на границе, тут что-то вообще непонятное происходит. Там справа ряд, потом легковушек ряд, потом мы тут гуманитарщики. Там уже как бы эта встречка должна быть, там легковушка, автобус. А тут еще один ряд самосвалов. Что происходит? Непонятно.
Так, время 7 вечера. Ну что, стоим, ждем. Ну вот и все. Еще раз граница пройдена. Время 12:20. Сколько? В 7, да, я сюда приехал. Ну, чуть-чуть подольше, чем в ту сторону. Ну ладно, поехали в Ростов. Не знаю, доеду, не доеду. Может, спать лягу. И с утреца доедем до места.